У половины людей ленивый язык, и у тебя, возможно, тоже. Да, у многих людей неправильное положение языка в покое, а значит неоптимальный мышечный тонус. Это может быть причиной храпа и затруднений с дыханием. Сейчас я расскажу, как это определить. Меня зовут Карима Джам, я тренер по дыханию и закаливанию, биохакер и коуч. Подписывайся. Прямо сейчас заметьте, где находится кончик вашего языка. Если он находится внизу, за нижними зубами, значит у вас ленивый язык. А если у вас язык находится наверху, на небе, за верхними зубами, то у вас хороший тонус языка, и это способствует хорошему дыханию. Как повысить тонус языка, я расскажу в следующем Reels.